Так, ребятки, ну что, вот у нас еще одно помещение под укладку. Вот в таком состоянии сейчас оно находится. Здесь вот тоже покажу быстренько. Здесь вот тоже будет керамогранит. И вот такое уже состояние здесь. Так, ну что, с чего начнем? Ну, наверное, начнем, как всегда, по щелчку. Опа! Вот и все. Сейчас смотрите, как все здесь чистенько, прогрунтовано. Сейчас все это дело просохнет. И будем делать дальше следующие манипуляции. Так, ну что, друзья, помещение готово под укладку. Ну и попробуем сейчас, как получится. Опа! Ну все, вот готово. Красота. Красота.